Всем привет! Сегодня мы с вами приготовим очередной рецепт с королевой сезона клубникой, а именно мы сделаем клубнику в шоколаде, но не в простом, а в темперированном. И сразу хочу вам сказать, не переживайте, в этом ничего сложного нет, мы все разберем и все будет максимально понятно. Прежде чем мы приступим к приготовлению, давайте поговорим о теории. Темперирование шоколада – это так называемое закаливание шоколада, то есть процесс нагревания, затем охлаждения шоколада до определенных температур, а у каждого шоколада свои температуры, и в результате чего какао-масло, которое содержится в любом шоколаде, естественно, кристаллизируется, и шоколаду можно придать любую форму, которая вам нужна. Благодаря темперированию шоколад быстрее твердеет, не так быстро тает в руках, он более гладкий, блестящий, нет никакого жирного блеска. При комнатной температуре также этот шоколад не тает. Любая плитка шоколада и конфеты сделаны именно из темперированного шоколада. Есть два основных способа темперирования шоколада. Первый с помощью мраморной доски, но он более трудозатратный. Во-первых, вам нужна мраморная доска, во-вторых, шпатель. Вы должны уметь пользоваться этим шпателем. Необходимо также охлажденное помещение, то есть в условиях летнего периода вам обязательно нужен кондиционер. Плюс также остаются излишки шоколада. Второй способ с помощью порошкового какао-масла Микрио, и именно этим способом мы будем сегодня темперировать наш шоколад. Вы наверняка зададитесь вопросом, зачем темперировать шоколад, почему нельзя его просто растопить, окунуть в клубнику, поставить в холодильник и все, клубника в шоколаде готова. Обязательно досмотрите это видео до конца, мы проанализируем клубнику в темперированном и в обычном шоколаде. Посмотрим, есть ли какие-то отличия или их нет, и будем понимать, есть ли смысл вообще шоколад темперировать. Итак, нам понадобится клубника. Я ее, естественно, промыла заранее, просушила. Выбирайте клубнику красивую, среднего, крупного размера, без повреждений, потому что после того, как мы ее окунем в шоколад, этот клубничный сок из поврежденных участков будет пытаться проникнуть, пробраться через наш шоколад. У меня молочный шоколад. Темперировать можно абсолютно любой шоколад. Белый, молочный, темный, горький, цветной, рубиновый, в общем любой, но каждый шоколад требует, естественно, определенных температур. Так как у меня шоколад молочный, мы более подробно остановимся именно на нем. Но в конце я обязательно оговорю температурные режимы и для другого шоколада. Далее порошковое какао-масло Микрио. Оно в обычных магазинах не продается, его необходимо покупать либо заказывать через интернет в кондитерских магазинах. Это были три основных ингредиента. Далее, обязательно в этом деле вам понадобится термометр. У меня вот такой термометр в виде щупа, но, честно говоря, он не очень быстро реагирует на температуру, должно пройти определенное время, чтобы он показал ту температуру, которая на самом деле есть в шоколаде. У вас может быть пирометр, это вообще идеальный вариант, это инфракрасный бесконтактный электрический термометр. Далее шпажки. Шпажки — это дополнительный инструмент, с их помощью я буду окунать клубнику в шоколад. Вы можете делать это без шпажек, просто за хвостики, тут как вам удобно. Также вы видите, что у меня здесь различные посыпки, они для украшения нашей клубники в шоколаде. Здесь у меня воздушный рис в шоколаде, посыпки для пасок, кокосовая стружка, хлопья шоколадные, сублимированная малина. В общем, можно брать ничего, можно взять все, что у вас есть дома, или дополнительно купить здесь по желанию. Также у меня стаканчик, в который я буду переливать шоколад и окунать клубнику, он позже нам понадобится. И вот такой вот кусочек пенопласта, в который я буду вставлять шпажки для того, чтобы они не соприкасались и шоколад, естественно, застывал. Если нет пенопласта, также ничего страшного. Можете просто воспользоваться какой-то длинной баночкой. Главное, чтобы клубника не соприкасалась, шпажки не переворачивались. В принципе, все сказала. Прежде чем начнем темперировать шоколад, давайте подготовим клубнику, потому что потом шоколад будет доведен до рабочей температуры и не будет времени отвлекаться на вот такие вот мелочи, как нанизывать клубнику на шпажки.
Клубника готова, поэтому мы можем приступать к темперированию. И вначале нам необходимо растопить шоколад до температуры 40-43 градуса. И напоминаю вам еще раз, что у нас молочный шоколад и температурные режимы именно для него. Вы можете растопить шоколад в микроволновке, буквально 15 секунд подтопили, измерили температуру, подтопили, измерили. Ни в коем случае шоколад нельзя перегреть. У меня микроволновки нет, поэтому я это буду делать на водяной бане. Скорее не на водяной, а на паровой. Смотрите, чтобы не было соприкасания воды и вашей тарелки. Как только шоколад начал таять, сразу же начинаем его мешать. И когда только небольшая часть шоколада растопилась, убираем его с паровой бани, так как температура повышается. Перемешиваем, пока полностью все кусочки шоколада не растопятся, и проверяем температуру. Она 32 градуса, маловато, мне надо 42-43. Еще немного прогреваю и постоянно контролирую температуру. Как только она стала 39, убираю с бани, перемешиваю, снова меряю температуру, и как раз она 42 градуса. Идеально. Теперь постоянно помешивая, остужаем шоколад до 33-34 градусов, после чего вводим какао-масло. Оно должно полностью раствориться. Затем снова постоянно помешивая и измеряя температуру, остужаем шоколад до 30-32 градусов. Все, шоколад готов, и сразу же начинаем с ним работать. Переливаю его в стаканчик и по одной окунаю клубнику. Украшаю посыпками. И вставляю шпажку в пенопласт. Некоторые клубнички делаю просто в шоколаде. Одна из самых вкусных с кокосовой стружкой. Также украшаю шоколадными лепестками, сублимированной малиной и воздушным рисом. Спустя 10 минут, пока я украсила всю клубнику, на первых клубничках уже застыл шоколад. Смотрите, совсем нет следов. Для закрепления убираем в холодильник на 10 минут, после чего достаем, и клубника в шоколаде готова. Смотрите, какая она красивая, совсем нет следов, очень стильная. Каждое украшение на шоколаде добавляет изюминку не только во внешний вид, но и во вкус. Теперь давайте попробуем сделать то же самое с обычным растопленным шоколадом. Окунаем клубнику, украшать я ее не буду, так как это для эксперимента. И оставляю подсыхать. Спустя аж 40 минут шоколад ни капли не застыл. Убираю застывать в холодильник. И только через 40 минут шоколад застыл. Внешний вид такой же, как и у клубники в темперированном шоколаде, но после прикосновения остаются следы и на клубнике, и на пальцах. Это не очень красиво. А теперь давайте посмотрим клубнику в темперированном шоколаде. Ни одного следа нет. Ну и наконец посмотрим, как быстро и какой шоколад тает в руках. С первых же секунд обычный шоколад в правой руке начал таять, в то время как темперированный в левой руке не оставляет ни следа даже спустя 15 секунд. Ну что, вы только что сами увидели сравнение клубники в обычном и в темперированном шоколаде, поэтому давайте все подытожим. Темперированный шоколад уже спустя 5-7 минут начинает застывать при комнатной температуре, а я хочу заметить, что у меня в помещении довольно-таки жарко, градусов 26 здесь точно есть. Затем для закрепления результата я убрала клубнику в холодильник на 10 минут, хотя уже спустя 5 минут наш шоколад хорошо схватился, опять-таки результат закрепился.
растворился, и затем я клубнику достала из холодильника. Обычный же шоколад не застывал при комнатной температуре 40 минут, и он, конечно же, здесь никогда и не застынет. После чего я убрала его в холодильник. Спустя 20 минут он еле-еле начал схватываться, и еще спустя 20 минут более-менее застыл. После чего клубнику в обычном шоколаде я достала, и сразу же, попадая из холодильника в комнатную температуру, шоколад размягчается. И тут момент, что клубника в темперированном шоколаде все это время стояла здесь на столе при комнатной температуре, 1,5 часа так точно, пока обычный шоколад тут застывал здесь, потом в холодильнике, и за 1,5 часа с ней абсолютно ничего не случилось. Затем вы наглядно увидели, что как только я беру клубнику в обычном шоколаде в руку, моментально шоколад тает и размазывается по ладони, в то время как темперированный шоколад держится. Конечно, если его подержать энное количество времени в руке, то он тоже растает, но по крайней мере не так быстро, как клубника в обычном шоколаде. В общем, можно сделать вывод: если вы хотите, например, к завтраку, к ужину сделать клубнику в шоколаде, сразу же достать ее из холодильника, сразу же съесть, то это можно сделать обычным шоколадом, не темперировать его, но обязательно кушайте такую клубнику только на шпажках, иначе ваши руки будут все грязные, липкие, это не очень комфортно. Если же вы хотите с клубникой пойти в гости, либо украсить праздничный стол, сделать такую сладкую закуску угощения, либо даже продавать такую клубнику в шоколаде, это очень актуально, красиво, модно, то обязательно шоколад нужно темперировать. Ну а сейчас я хочу вам показать, как клубнику в темперированном шоколаде можно красиво оформить в коробочку, либо украсить для того, чтобы поставить на праздничный стол. У меня коробка на 12 клубничек, которую я сейчас красиво расположу. В два угла я поставила обычную клубнику, чтобы разбавить шоколад. Вот такая коробочка получилась. Следующий вариант — клубника в качестве угощения за столом. Нам понадобится баночка, в которую кладем наполнитель, и просто внутри размещаем, как вам нравится, клубнику на шпажках. Еще можно завернуть пенопласт в бумагу для упаковки и воткнуть в него шпажки с клубникой, либо также задекорировать флористическую губку. Давайте разрежем клубнику в темперированном шоколаде. Смотрите, какая она красивая, шоколад ломается, а не тает, как обычный. Ну вот все и готово. Вот так можно украсить клубничку, если вы хотите ее поставить на праздничный стол. Вот так, если хотите отнести в гости, либо кому-то подарить. Также есть еще третий вариант, можно сделать букет из клубники. Это тоже очень красиво, но сложно, потому что там нужно играться с скотчем. Но если у вас есть терпение, время, вы можете это все красиво, очень красиво оформить. Также в начале видео я вам говорила, что проговорю температурные режимы для других видов шоколада. Итак, молочный шоколад. Вначале мы его растапливаем до температуры 42-43 градуса, затем охлаждаем до 33-34 градусов, после чего вводим какао-масло микрио, затем охлаждаем до 30-32 градусов, и это наша рабочая температура. Что касается белого шоколада, мы его растапливаем до температуры 42 градуса, затем охлаждаем до температуры 33-34 градуса, вводим какао-масло микрио, затем охлаждаем до 29-31 градуса, и это наш
рабочая температура. И, наконец, темный шоколад. Его мы разогреваем до 43-47 градусов, затем охлаждаем до 34-35, вводим какао-масло Микрио, затем охлаждаем до 32-33 градусов, и это наша рабочая температура. Это основные 3 вида шоколада. Возможно, вы хотите сделать клубнику в цветном либо рубиновом шоколаде. Обязательно пишите в комментариях, и я вам подскажу температурные режимы и для этого вида шоколада. На этом я буду заканчивать. Надеюсь, мое сегодняшнее видео было для вас полезным. Согласитесь, это не так сложно темперировать шоколад, и я вам честно скажу, что я сама это научилась делать не так давно, и с первого раза у меня все получилось. Поэтому пробуйте вы, и у вас точно все получится. Главное четко следовать инструкции температурным режимам. Обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчик, кстати, чтобы не пропускать новые видео. Пишите комментарии, и до скорых встреч в новых видео.